Кому знакома проблема, когда трещит и скрипит шаровая в автомобиле, пыльник разрушился, за зиму туда попала влага, а сверху никак не смазать. В итоге дрель, сверло сверху просверлили воздухом, опилки убрали и в дырочку льем. Что будет, не знаю, может потом сниму отчет. Короче, вот лью, посмотрю. Скрип, конечно, жесткий на любом лежачем полицейском, в любом месте, даже машину качнешь, все скрипит. Ну вот посмотрим. Надеюсь, что это поможет до сервиса, пока деталь придет, потому что страшно, вдруг там что-нибудь произойдет, закиснет так, что палец может оторвать. Рисковать не будем. А такая трепанация небольшая не помешает, ничего страшного не будет.